Я з вами, як завжди, у цій пері найкорисніша програма час порад». І сьогодні ми з вами дізнаємося про те, яким чином байкерські покатушки пов'язані із благодійністю та солодощами для дітей. Під девізом тобі покатушки, а дітям смачненьке пройшов благодійний аукціон, у якому прийняли участь байкери та всі, хто обожнює швидкість та екстрим. А як це відбувалося та на яких умовах, дізнаємося прямо зараз. А допоможуть нам у цьому наші гості. Давайте знайомитись. Марія Гусєва, організатор благодійного аукціону, голова громадської організації Творити добре, легко» та член клубу Стая МС» Єгор Коновалов. Мої вітання, пані Марії та пані Єгоре. Приємно бачити вас у нашій студії. Тож, давайте почнемо мабуть, з вас, Марія. Розкажіть саме про аукціон. Як виникла ідея, та у чому вона полягає? Ми почали проводити аукціон благотворительний рік назад. Це були просто зустрічі. То есть выставляли лоты девочки и мальчики, за них голосовали, делали ставки, и в определенный день происходили свидания. За вырученные деньги мы ездили в Поливановку, покупали продукты малообеспеченным семьям. После успешного первого аукциона решили с мотоклубом провести аукцион покатушек. Лоты фотографировались, мы делали альбомы. Девушки делали стартовую цену лота, там, по-моему, 100 гривен. Лучше девчат была ставка? Че, еще -то. Да, только девушки делали ставки. Uh -huh. Стартовая цена. Следующая ставка 10 гривен. И девушки повышали свои ставки, и у нас там был какой-то... У нас было два аукциона. Первый аукцион, так, Он проходил раньше, да, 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 так Да, да, mm да. -hmm. Uh -huh. В мае. Вот. И в определенный день ставки останавливались, и мы катали девушек, которые выиграли эти ставки, после чего покупали конфеты и ехали в детский дом на Чечерино, там, где детки с ДЦП. Там мы с ними тоже проводили развлекательную программу, вот. И все оставались довольны, девушки получили море, море эмоций, а детки получили конфеты. Ну, это чудово, мне кажется. Пане Егоре, что сподвигло байкеров принимать участие в благодейном аукционе? Мне кажется, это такие суровые человеки. Ну, еще в мае Маша вместе со своими волонтерами забрали у нас техпаспорта от мотоциклов. И, в общем-то, Сказали, что вернут их только осенью. При а, этом вывернули устройство. Да. <laughs> ну и разумеется, в марте, так? Да, конечно. Нет, ну, на, на самом деле, значит, ну, Машу мы знаем достаточно давно, знаем ее как: ну, то, что важно для нас, как честного человека. И когда она ну, вышла с предложением провести вот такого рода акции, мы, в общем-то, с удовольствием согласились, потому что. Ну, скажем так, в целом, наверное, наш клуб и каждый из его членов как гражданин Украины, так в большей или в меньшей степени ну, помогает скажем так разным группам которые ну, нуждаются в помощи да там, в общем то и наши воины в АТО, и детки и переселенцы да и ну, в наше время в общем то редко кто в общем то может быть безучастным ну, так, кто с, таким вещам это да это да, да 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 поэтому в общем то мы откликнулись на это и провели два прекрасных вечера в обществе девушек. А сколько байкеров принимало участие? <coughs> ну, я сейчас тяжело сказать, но вот около 15 человек каждая покатушка собирала. То есть 15 где-то mm -hmm. лотов и... 15 байков и 15 э, ha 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 ha, счастливых девчат, да, я понимаю. <coughs> <coughs> <я coughs> <розумію. coughs> <coughs> да, я надеюсь, счастливых. С гадными эмоциями. Да. Тоже, Мария, что до аукциона. Я... Какие суммы ставились и какая сумма была наибольшой? В Перший аукціон е, найбільшою була сума 550 гривень. Єгор mm -hmm. е, був найдорожчим лотом. Mm -hmm. е, а в другий аукціон е, десь я не можу зараз вам точно сказати, десь около, 400. Около 500 теж п'ятсот гривень. Так, так. 500 гривень mm -hmm. да. Це був членко стай, але не Єгор. Тому... Mm -hmm. Я зрозуміла. А що как перераховывались деньги? Был какой-то отдельный рахунок, Чи як це Нет, у нас э, девушка, которая, вот первый аукцион я вела, э, mm -hmm. второй аукцион вела девушка, э, наш волонтер нашей организации, mm -hmm. и она просто в определенный день встретилась с девушками, взяла деньги и поехала покупать конфеты, которые мы уже привезли после покатушек детям. Uh -huh. А какие вид видов после этого? может, где uh -huh. то у каких-то да, конечно, чуть -чуть? у нас есть группа благотворительный аукцион свиданий, uh -huh. она называется вконтакте, и там uh, есть фотоотчеты с чеками с детьми, как они получают эти конфеты, uh -huh. катаются на мотоциклах, поэтому все можно посмотреть побольше. Да, да. А щодо цукерок, ви казали, що якусь програму створювали? Тобто, ви приїхали до них зі святом, Так я розумію, це були діти якісь це просто сироти, чи якесь направлення було цього будинку дитячого? Дитячий будинок, який знаходиться на Чірнаста Шістерці, там діти з ДЦП Вони на колясках, і у них там інші фізичні вади. И мы им, когда к ним приезжаем, всегда привозим какую-то развлекательную программу. Это Могут быть танцы, восточные танцы мы привозили, фокусников привозили, то есть людей, Аниматоров, которые художников. да, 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 mm -hmm. людей, которые хотят подарить какой-то праздник детям, и, соответственно, они приезжают с нами, показывают свои выступления, там разрисовывают ребят. У нас была, не могу вам сейчас сказать команду ребят, которые на детских праздниках красками специальными разрисовывают деток. Вот они mm -hmm. тоже на на предпоследнем аукционе. Да, аукционе, они всех абсолютно детей разрисовали, они вот с мордочками катались на мотоциклах, им очень нравятся байкеры, они всегда ждут, вот кого бы мы не привозили детям, они всегда спрашивают, когда приедут байкеры, они очень их любят, очень любят кататься на мотоциклах, с ними общаться, потому что ребята очень тоже любят детей, идут на контакт, и дети их всегда очень ждут. То есть, Егор, я правильно понимаю, что вы ездите разом с волонтерами? После того, как да, вы покатали девчат, вы собираетесь разом и едете до детского бутылка? Да, детки очень контактные, очень добрые. Маша уже сказала, очень приятно с ними общаться. Ну, даже... Иногда что-то дрожит вот так вот, перед тем, как, не скажу, что слезы наворачиваются, но вот в душе очень трепетно от наших встреч с этими детьми. Это действительно так. Я, может быть, еще добавлю, Маша как-то скромничает, но на самом деле это не разовые акции, которые вот прошли у нас там в рамках покатушек. А Маша, в общем-то, достаточно давно ну, курирует этот детдом, и то, о чем она говорила, это не только сейчас, и не только с байкерами, это достаточно давно, и достаточно регулярно она делает. А щодо е, в минулому е, аукціоні, ви були найдорожчим лотом. Щодо mm -hmm. вашого секрету, як це відбулося? Через що можливо у вас є якась таємниця, як ви приваблювали дівчат, щоб вони саме на вас робили найбільші yeah. ставки? Я саме високий в клубі. І, в общем-то, повод зумов А, ось красивий. <laughs> Они выбирали э, победителя себе, не глядя э, на байк. Я, я думала, просто, быть, байк вырешает какой-то. Mm -hmm. Но а они все-таки байкера выбирали. А у меня самый большой мотоцикл. А. <laughs> <laughs> ну, я, может быть, добавлю. На самом деле, внутри клуба э, во время прохождения этого аукциона, конечно, возникала такая э, ну, конкуренция между. По парнями, да. И каждый там как-то по-тихому пытался, какими-то бонусами, плюшками, в общем-то, подогреть интерес Я там, к собственному. Два раза прокатаю, так? Ну да, там какие-то подарочки, там какие-то флаги с именем участницы, которая выиграла лот, ну там какие-то еще не знаю, может быть, интимные вещи. Добре, а yeah. як можна було стати учасником аукціону? Треба було подавати кудись заявку. І ось на майбутнє. Я так розумію, у вересні планується ще один аукціон. Куди звертатися нашим глядачам, щоб прийняти участь? Да, можна найти групу ВКонтакте. Благодаріт на аукціон свідані <свіття> там буде в сінчебрі. размещен новый альбом с участниками и будет написано стартовая цена лота вам нужно будет в комментарии сделать следующую ставку повысить ставку угу. и а шах 10 гривен так так оказала? так, так. Угу. и э, после там у нас будет дата окончания аукциона и вы должны будете проследить чтобы вашу ставку никто не перебил, и вам администратор сообщит о том, что вы выиграли лот, и, допустим, там покатушки будут происходить там, через неделю или завтра, мы назначим день уже ближе к аукциону. Ну, или перебивать чужие ставки. Ну, конечно, mm -hmm. перебивать чужие ставки, то да. То есть это постоянно, это практически цикало, в режиме онлайн, да, ты смотришь, как ставки растут, кто-то перебивает твою ставку, ты стараешься перебить. Ты пишешь ждешь, да, ждешь там до последнего момента, чтобы как Остав Бендер, там, да, на аукционе так, <смех> и, <смех> и, и, и выиграть, да. Вот. Но ну, достаточно даже интересно, потому что даже ну, мы так одним глазом посмотрим, посматриваем, как, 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 там, как там наши лоты продвигаются. А вот интересно, какой период на начале, в середине или на конце аукциона был наибольший бум ставок? Наибольший бум ставок у нас в начале аукциона, когда все девушки, которые хотят э, участвовать, ставят ставки, и в самом конце аукциона, э, когда уже вот, там, за несколько минут 10-15 минут до окончания э, нашей акции, все пытаются перебить ставки, вот это два таких пиковых момента. Mm -hmm. Тоже интересно. А сколько до самой-то сколько часу вы девчат? Был якийсь то маршрут, или за их желанием? Ну, изначально как-то не договаривались о каком-то конкретном маршруте и каком-то времени. Мы встретились все вместе, да, посадили девочек на мотоцикл тобто и ви, в общем-то всех девчат собирали. Конечно, да, да это, да, да, мы в одном месте собираемся mm -hmm. все наши победительницы, наши участники, участники с нашей стороны. Вот садим девочек и в принципе, есть в рамках города, за городом, достаточно интересные места, которые можно показывать девочкам или смотреть на эти, проезжая на мотоцикле. Есть какие-то участки, где можно разогнаться и дать девочкам немножко выделить адреналинчика. <laughs> а вот не где есть где остановиться, сфотографироваться? А? Не боялись девчата, они уже швырт ехали? По-разному, да, по-разному. Кто-то уже с опытом езды на байке, кто-то mm -hmm. без. Ну, задачи напугать или там поразить или до потери сознания не, не стояла, поэтому, конечно, мы выстраивались колонны, и колонны ехали mm -hmm. по городу, за городом, mm -hmm. периодически mm -hmm. останавливались, девочки фотографировались с байкерами, с мотоциклами, в полях с ромашками. Да. А были прохания статы на задние колоса, или что-то такое? А, да нет, нет, таких девочек нам еще не попадалось. Ну, возможно, в наступном опционе будут да, такие да, экстремалки. Да. да, и так, в общем-то, мы проводили вечер несколько часов. Дуже... Несколько часов, да, там это было до вечера, уже да, начинало да. темнеть, мы девочек возвращали. Ну мені здається, в них були емоції просто супер зашкалювали. <рес> Бо мабуть, кожній дівчині хочеться такого екстриму ще й поряд з таким високим байкером. <рес> Марія, а щодо вашої організації, творити добро, ви є координатором цієї організації, і які у вас проекти ще є благодійні, які ви плануєте у майбутньому проводити? Ну, покатушки ми зрозуміли. Це те, що було, те, що планується, стало вже таким стандартним. Так можливо, ще є якісь акції, до яких ми можемо наших телеглядачів заохочити? Да, вот у нас была акция, не акция, фестиваль благотворительный 7-8-9 августа в Новоселице, стопудовка mm -hmm. турбота фест, mm -hmm. а, там были очень классные хедлайнеры, там Брут, того та да, Плясова, mm -hmm. а, может быть вы ездили на этот фестиваль, не знаю. <laughs> а... Нет, на жаль я не ездила, но бачила и про этот фестиваль, так, багато. Так. Он Винтеж был благодейный, mm -hmm. мы деток из Чечельна, которым мы помогаем mm -hmm. с ребятами, а, и деток из Поливановского дома-интерната отправили на море mm -hmm. с 20 по 30 августа, э, июля. Они ездили в Херсонскую область, в Маяк реабилитационный центр. Это за счет вылученных коштев с предпродажи билетов. Mm -hmm. Вот у нас прошел фестиваль, и сейчас мы планируем уже начинать готовиться к Венскому благотворительному балу, который мы уже второй год будем проводить. Mm -hmm. Первый год у нас была цель, этот бал проводится на Московске. Uh -huh. А, а до самого на У палате Культуры Металлургии uh -huh. на другом уборысе, там паркетный зал, uh -huh. очень удобный для бальных танцев, для проведения такого мероприятия. В первый год мы выбрали цель девочка, которая училась на Московской школе, у нее была саркома бедра, и мы решили таким образом помочь. Вход был бесплатный, бал был на очень хорошем уровне, uh -huh. абсолютно все пришли в платьях, в пол, во фраках дебютанты готовились три месяца, mm -hmm. ну, то есть... С э... ними кто-то занимался, или они самостоятельно как-то Нет, конечно, у нас были хореографы, которые три mm -hmm. месяца учили полонезу, вальсом, то есть, вот, э, выход дебютантов, то есть, мы пытались сделать бал по стандартам Венского бала. Mm -hmm. Также наш вот э, соорганизатор Ольга Сидлик, она в этом году едет э, на настоящий Венский бал, mm -hmm. для того, чтобы набраться еще больше опыта, и в следующем году, вот, в феврале мы планируем сделать в московский еще один благотворительный бал, э, чтобы он был... І ще максимально приближені к, к традіціям, стандартам справжнього венського балу. Да, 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 да. Ну, Це дуже цікаво, мені здається, такий бал дебютантів, плаця, музика чарівна. А де можна зареєструватися туди і коли вже починається реєстрація, скільки пар ви очікуєте? Дебютанти в основному там, должны бути около 10-20 пар, тобто mm -hmm. максимум 20 пар. Не більше. Не більше так. Mm -hmm. И ну вот мы только через несколько недель начнем уже координа... ну, собираться координаторами и готовиться к этому проекту. Но у нас есть группа ВКонтакте, там, балл бал Новомосковский 2016. Можно будет зайти, посмотреть там наши фотоотчеты, видеоотчеты с предыдущего балла и более детальную информацию мы можем вам предоставить уже, то есть там где-то через неделю-две мы уже начнем mm -hmm. э, анонсировать и, э, ну, то есть всех людей оповещать о том, что будет, где будет, во сколько, когда и так далее. А чи не виникає проблем із хлопцями? Бо дівчата хочуть танцювати, для них это приємно, а хлопці, мені здається, не всі підуть, чи як? Да, первый балл у нас был э, не то, что вот ты, ты, хотел бы пойти, а вот ты должен пойти, потому что, ну, то есть на Московской особенно. Заберу паспорт. Да, заберу паспорт, права, так да. В так случае, у вас байкеры есть, можно брать и байкеров На самом собой. деле дебютанты – это люди, которые э, от 16 до 25 лет, они должны быть не замужем, они должны быть э, с высшим образованием, со знанием английского э, или других э, любых языков. То есть э, не каждый еще человек может может подойти э, под дебютанта, под такие жесткие критерии. Ну да, это традиции, мы хотим соблюдать традиции, поэтому э, вот мы ищем таких ребят. Очень много нашлись. Э, Просто через группу ВКонтакте вот они mm -hmm. загорелись, захотели, и все у них случилось. Они оттанцевали э, все, все танцы, которые должны были оттанцевать. Все было очень красиво. Дебютанты все должны быть только в белом. Мальчики mm -hmm. должны быть только во фраках, только в белых перчатках. То есть мы там проводили до балла с дебютантами работу э, очень большую, там как вы должны выглядеть, как вы должны держать спину, почему вот мальчики в перчатках, почему девочки с цветами, То есть такие себе правила этикета еще и перед этим поясняются. Так, так, конечно. Ну, очень интересно, мне кажется. Байкеры, вы не будете принимать участие в этом заходе? В якости, возможно, Попробуем набраться смелости или, может быть, в каком-то другом виде как-то поучаствуем. Может быть, антуражика там добавим. Ой, а вот мне интересно, Егор, да. а почему вы начали кататься на байку? Мне всегда было интересно, почему люди э, садятся за байком. Ну, это очень опасно, это такой экстрим, эмоции, так, но все ж таки, жизнь одна, как ты говоришь. Ну, Може, різне наверное, это, наверное, тема отдельной передачи, может быть, да. Ну, ну, Причин так, достаточно да, много и, и экстрим, да и э, кто-то идет, ну при, примыкает к этому движению покрасоваться, да, угу. Там, показаться девочкам или своим друзьям, да, кто-то приходит сюда, чтобы найти друзей, э, одна, единомышленников, да. В общем-то, ну причин очень много, да. А наверное, роков? ну и страх за жизнь, наверное, он где-то там ну, далеко. По другую сторону гуляет. Да да, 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 А сколько роков вы уже на байку? Пять лет. А башко за ним доглядати? ну, он часто ломается, да, и машины часто ломаются, Ну, наверное, так же, как и машины, да, то есть ничего особенного. Если регулярно там смотреть, так в общем-то проблем меньше да, какие-то дорогие байки, естественно, более надежные, более долговечные, ну, как, как и машины, в общем-то, да. Поэтому, ну, особого труда это не составляет, да, особенно, когда есть рядом друзья, которые могут помочь, да, ну, вообще не вопрос. Чем у да. нас есть фотокартки из нашего вашего благодійного аукциона, который проходил. Сейчас можем увидеть их на наших экранах. Пожалуйста, Покажіть, як ви їздили, катали і дівчат, як ви їздили саме до дітей. Ось вони з емоціями чарівні, чудові. Це ось ці маски, так, так, про, так, про які так. ви казали. Uh -huh. Їх розмальовували? Дуже цікаво. Мені здається, ну, найкраще, що може бути. Адже ну, все ж таки в нас в країні зараз важка ситуація. Ну так, байкери. Байкери типічні байкери. Крайне важка ситуация, но все-таки про детей не нужно забывать. Вот такие большие, действительно, байки у вас были. Мы еще также во время аукциона проводим фотосессию победительницы. То есть, mm -hmm. если девушка ставит максимальную ставку, мы ее, там, как, она берет с собой сменную одежду, обувь mm -hmm. и на трассе, либо же там. Для образа. Вот. Да, да, да. Там, предыдущая фотосессия была у нас в маках сейчас, по-моему, в подсолнух или где-то, не помню. Ну, то есть она вот где-то выбирает локацию, фотографируется, а потом она может получить фотографии там через неделю. это mm -hmm. такой бонус. Да, так, да, бонус, да, да, Ну и на устанок скажите, будь ласка, слов нашим телеглядачам. Еще раз нагадайте про свои майбутние проекты, чтобы вы хотели сказать им, возможно, благодарны за то, что они принимают участие. Ну да, хотелось бы всех людей привлекать к благотворительности, к тому, что э, детям всегда нужна помощь и о них нужно не забывать. Не только там, с нашей организацией можно работать, можно даже самим собираться, ездить, вот на тоже Чечерина 167, mm -hmm. помогать детям, просто даже с ними общаться. Не обязательно им что-то покупать, вести, тратить на это очень много времени. Просто там, хотя бы на выходных там, один час можно поехать, уделить им время, они очень рады новым людям очень ждут новых знакомств. Они всегда берут у тебя контакты, берут, находят тебя в контакте, с тобой общаются. Mm -hmm. Ну, то есть они настолько открыты, что нужно как бы о них не забывать, им помогать и Це ж таки увага для них найголовніша. Да, да. А щодо е, доступу в цей дитячий будинок? Ну є, є якісь справки, перепуски? Чи можна просто приїхати і сказати Я хочу там зайти, поспілкуватися з дітьми? і Вас пропустять? як це відбувається на сайті. У них є сайт. Угу. От у цього дитячого будинку, і там є контакт руководітеля. Можна по будь-якому номеру і сказати, що ви хочете приїхати там к діткам. Угу. Там, или что-то привезти, или просто с ними пообщаться, или там может быть какие-то мастер-классы, может быть хендмейд, ну все что угодно. И договориться о времени, потому что у них есть свой режим. там mm -hmm. Они спят днем, там, кушают во столько-то. Поэтому просто нужно согласовать с руководством, во сколько вы приедете и какого числа. И можно будет приехать абсолютно всем, без справок, без абсолютно... Ну то есть, вот, собрались и приехали. Егоры, а ваша экстремальная порада нашим глядачам? Або просто ведь дощи, сердце. Не садитесь на мотоцикл. <с <scrip> <с> вот Вам так. это не нужно Вайкер Байкер радует не себя на мотоцикл? Что же такое? Ну это если экстремальный совет. Да, если... А вообще, на самом деле, я, наверное, не зрителям скажу, а хочу сказать Маше, спасибо за то, что она делает, за, за ее честное отношение к, к тому, что <селя> она делает, работы. да, потому что это на самом деле не так часто встречается с есть персонажи, личности, да, организации, которые пытаются на, на таких вещах заработать, да, а вот, да, так. да, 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 а Маша к этому очень честно относится, и на самом деле это один из, тот, из тех критериев, которые нам импонируют, и то, в общем-то, почему мы с Машей, ну, как-то вместе что-то делаем, да, это. поэтому... Спасибо тебе, Маша. Да, и вам <свят> спасибо большое. Вы тоже самый лучший клуб в <свят> <свят> Ну и я вам кажу дякую за <-плод> <свят> <свят>